Балабан. Крупный относительно длиннохвостый сокол, несколько мельче и стройнее кречета. В окраске преобладают коричневатые, охристые, беловатые тона. Распространен в аридной зоне Евразии, от зоны лесостепей до пустыни, горных степей до высоты 4700 метров над уровнем моря. Гнездовой ареал простирается от Венгрии, российского Черноземья, юга Сибири до востока Китая, Тибета, Ирана и Турции. Зимует на юге гнездового ареала, а также за его пределами в субтропиках Евразии на северо-востоке Африки. Предпочитает открытую, но пересеченную местность с сопками, скалами, останцами, заросшими лесом, балками. Добычу подкарауливают во время патрульных облетов или с высокой присады. Основу питания в большинстве мест составляют мелкие млекопитающие. Суслики, пищухи иногда питаются крупными ящерицами, охотятся на крупных саранчевых. Птиц балабан ловит на земле и в воздухе. Обычно это куропатки, голуби, рябки, крупные воробьиные.